Сегодня мы покажем вам самые невероятные природные чудеса планеты, которые нужно увидеть хотя бы раз в жизни. Начнем с Большого каньона, одного из самых величественных мест на Земле. Эти древние скалы рассказывают историю Земли, охватывающую миллиарды лет. А теперь отправимся в Африку, чтобы увидеть викторианские водопады. Одно из самых крупных водопадов в мире. Здесь ежедневно падает более 500 миллионов литров воды. Эти природные чудеса напоминают нам о силе и красоте нашей планеты. Не забудьте подписаться и поделиться этим видео, чтобы больше людей узнали о чудесах природы.